Есть и звук, который я не забуду никогда. Скрип входной двери в бабушкином доме. Она скрипела особенно, негромко, но так, что все в доме знали, кто-то пришел, и бабушка уже кричала с кухни: «Это ты? Иди сюда, я только поставила чайник». Она всегда знала, всегда ждала. Дверь еще не закрылась, а на столе уже появлялась чашка и что-то вкусное рядом. Я никогда не спрашивал себя тогда, любит ли меня. Эта дверь отвечала за меня каждый раз. Когда ты последний раз слышал звук, который говорил: «Тебя ждут»?